брать водомер, лезвием лап шестокрылых. Небо бездонное кажется мелким, а пруд перевертышем необозримым. Осколками звезд и битым стеклом усеяно дно под их тонким каточком. Невидимых лезвий наклон под углом колышет люпиный крючочком. Вилами пишут, вышивают узоры на полях эфирида пространств водомерки. И мимолетные эти обзоры всплывают, как шлейф, неопознанный рыбами, пролетающий мимо тарелки. Водолазы поверхности скользят в водомерке, кругами черча ограниченный космос. А рыбы внутри помышляют, неужто пришельцев проделки, и продолжают молчать во весь голос. Водолазы зеркальности скользят в водомерке, щупая лапами космос амфибий. Но вместо сферы упираются в стенки из статики тщетных амбиций. Game over.